Реставратор увеличивает лицо матери на фото 1902 года и обнаруживает скрытую татуировку и шрам под косметикой. Французские архивы показывают, она была не Эсперанца Видаль, а Селест Морроу, легендарная шпионка, передававшая испанские военные секреты 7 лет через стратегический брак. Ее смерть от туберкулеза была запланированной эвакуацией. Что случилось с детьми, которых она оставила? Джозеф Мартинес отрегулировал свои специальные очки и внимательно посмотрел на старую коричневую фотографию на своем рабочем столе. Его мастерская в старой части Барселоны на протяжении многих лет видела тысячи старых снимков. Но что-то в этой семейной фотографии 1902 года сразу привлекло его внимание. Снимок пришел этим утром с Марией Видал, женщиной в возрасте около 50 лет, которая получила коробку с семейными фотографиями от своей прабабушки. «Моя семья всегда хранила эти фотографии в безопасности», — сказала ему Мария. «Это очень особенное, потому что на ней мои прародители с 3 детьми. Наши семейные записи говорят, что она была сделана в 1902 году в их доме в Барселоне». Джозеф посмотрел на формальную фотографию, которая была типичной для того времени. За элегантной женщиной, сидящей в красивом кресле, стоял хорошо одетый мужчина, примерно 40 лет, wearing a dark suit with a vest. 3 маленьких ребенка, 2 девочки и мальчик, были расположены вокруг своих родителей. Все выглядели напряженными, что было нормально для старых фотографий, так как людям приходилось сидеть очень неподвижно в течение долгого времени. Женщина, на которую Мария указала как на Эсперансу Видал, была одета в темное блестящее платье с изысканным кружевом и ювелирными украшениями, указывающими на то, что у семьи были деньги. Ее волосы были уложены в популярной тогда моде гибсон. Ее руки удобно лежали на коленях, демонстрируя дорогие кольца, которые сверкают в свете студии. Что действительно интересовало Джозефа, так это то, насколько удивительно четкой была фотография для 1902 года. Фотограф сделал все очень резким, особенно лица. Это было очень необычно для камер того времени. Детали были настолько хорошими, что он мог видеть каждую отдельную жемчужину на ожерелье матери и все крошечные узоры на ее кружевном платье. Джозеф решил, что эта фотография заслуживает его лучшей реставрационной работы. Он отсканирует ее с очень высоким качеством, а затем использует компьютерные программы, чтобы удалить возрастные пятна и вернуть изображению вид будто новенького. Он не имел понятия, что скоро обнаружит, что эта нормально выглядящая семья скрывает секреты, которые полностью изменят то, во что семья Видал верила более 100 лет. Джозеф начал процесс сканирования, используя свой специальный сканер с разрешением 9600 DPI, созданный специально для деликатных старых фотографий. Цифровое изображение имело такое удивительное качество, что он мог приблизить любую часть, не теряя детали. Это показало вещи, которые были скрыты на протяжении 122 лет. На своем высококачественном компьютерном экране Джозеф открыл программное обеспечение для цифровой реставрации, которое он совершенствовал в течение 15 лет своей работы. Он начал свой тщательный процесс, сначала удаляя наиболее очевидные проблемы – маленькие коричневые пятна от влажности, тонкие линии, где поверхность фотографии треснула, и типичные выцветания, которые происходят по мере старения фотографий. Именно во время работы над улучшением четкости лица матери Джозеф заметил первые странные вещи. Когда он увеличил изображение до 400%, он начал видеть детали, которые не были видны невооруженным глазом на оригинальной фотографии. В области волос, возле левого уха была тонкая разница в текстуре, которая намекала на то, что что-то скрыто. Джозеф использовал специальные фильтры, чтобы выявить скрытые слои изображения. То, что он обнаружил, на мгновение оставило его без слов. Под тем, что он думал, что это естественные волосы, край того, что выглядело как шикарный парик, ясно просматривался. Волосы не росли естественным образом от головы, а были аккуратно уложены на искусственную основу. Сейчас любопытный, Джозеф продолжил свое детальное изучение. Когда он смотрел на кожу лица при максимальном увеличении, он заметил макияж, который был невероятно продвинутым для 1902 года. Косметические технологии того времени были очень базовыми по сравнению с тем, что он наблюдал.
Множество слоев пудры и кремов было нанесено с профессиональным мастерством, чтобы создать совершенно другой вид. Но самое беспокоящее было то, что он нашел, используя цифровые аналитические техники. За правым ухом, частично скрытая париком и макияжем, явно просматривалась небольшая татуировка «Флёр-де-лис», а у левого глаза, под плотным макияжем, была заметная шрам в форме полумесяца. Джозеф отреставрировал тысячи старых фотографий, но никогда не видел столь четких доказательств того, что кто-то целенаправленно изменил свою физическую внешность. Женщина на фотографии не просто позировала для формального портрета, она играла полностью вымышленного персонажа. Вопрос, который начал беспокоить Джозефа, был простым, но страшным. Если эта женщина не была действительно Эсперансой Видал, кто она была? И почему ей так нужно было так тщательно скрывать свою истинную личность? Джозеф позвонил Марии Видал, чтобы сообщить ей о своих первых открытиях, хотя он решил быть осторожным в том, как он объясняет то, что он нашел. «Я обнаружил несколько интересных деталей на фотографии, которые могут помочь нам лучше понять историю вашей семьи», — сказал он во время телефонного разговора. «Можем ли мы посмотреть любые семейные документы о Эсперансе Видал?» Мария была любопытна и согласилась встретиться с Джозефом в своей квартире в Грассии, где она хранила семейные архивы, переданные из предыдущих поколений. Квартира была полна антикварной мебели и семейных фотографий, показывающих более века истории семьи Видал. «Моя прапрабабушка всегда говорила нам, что Эсперанса была удивительной женщиной», объяснила Мария, вынимая деревянную коробку, полную документов. Согласно семейным рассказам, она была очень образованной и говорила на нескольких языках, что было необычно для женщин того времени. Мой прапрадед, Рикардо, глубоко любил ее, но она умерла молодой от туберкулеза в 1905 году. Джозеф посмотрел на документы, которые Мария сохранила. Свидетельство о браке 1898 года показывало, что Рикардо Видал, 38-летний владелец текстильной фабрики, женился на Эсперансе Монтойе, 24 года. Ее описывали как неработающую и родом из Валенсии. Однако Джозеф заметил, что подпись Эсперансы на документе была невероятно элегантной и утонченной, показывая образование, которая не соответствовала ее официальному описанию. Еще более интересовала коллекция писем, которые Эсперанса написала Рикардо, когда они встречались. Письма были написаны на идеальном испанском языке, но Джозеф, который имел опыт с образцами старинного почерка, заметил детали в письме, которые намекали на то, что испанский язык не был родным языком автора. Были грамматические шаблоны и выражения, которые больше походили на французский, переведенный на испанский. Мария также показала ему свидетельство о смерти Эсперансы, датированное 3 марта 1905 года. Причина смерти была указана как легочный туберкулез, но Джозеф заметил что-то странное. Не было медицинских записей, чтобы подтвердить это смертельное заболевание, и в семейных письмах не было упоминания о том, что Эсперанса была больна. «Сохранила ли ваша семья какие-нибудь личные вещи, которые принадлежали Эсперансе?» – спросил Джозеф. Мария проводила его в шкаф, где хранились наследственные ювелирные изделия и личные вещи. Среди объектов была золотая булавка с надписью на французском, несколько французских книг по поэзии с рукописными заметками и, что наиболее раскрывающе, маленький личный дневник с записями на французском. Джозеф попросил разрешения сфотографировать некоторые страницы дневника. Хотя его французский был ограничен, он мог понять, что записи не выглядели как обычные мысли домохозяйки среднего класса, а скорее как детализированные наблюдения о деятельности фабрик, перемещении военного персонала и секретной информации. Доказательства начали намекать на то, что Эсперанса Видал была чем-то совершенно другим, чем то, во что семья верила более века. Джозеф решил привлечь профессиональную помощь, чтобы правильно понять свои находки. Он связался с доктором Еленой Руис, историком, специализирующимся на ранней Испании 1400-х годов в Университете Барселоны. Она была известна своими исследованиями международного шпионажа в период перед Первой мировой войной. В своем офисе, полном книг и исторических документов, доктор Руис внимательно посмотрела на увеличенные цифровые изображения, которые Джозеф подготовил. Ее немедленная реакция была одной из профессионального удивления. Этот уровень изменения внешности был крайне сложным для 1902 года. Он требовал специализированных знаний и материалов, которые не были доступны обычным людям. Джозеф показал ей фотографии татуировки, флёр-де-лис и шрама,
в форме полумесяца. Историк молчал несколько минут, просматривая справочные книги в своей личной библиотеке. Наконец, она серьезно обратилась к Джозефу. «Я думаю, нам нужно проверить исторические разведывательные файлы. Эти знаки могут быть идентифицирующими признаками секретных агентов». Доктор Руис связалась с коллегами в Париже, которые имели доступ к историческим файлам французских разведывательных служб. Пока они ждали ответа, она исследовала исторический контекст периода 1900-1905 годов в Испании. «Это было время интенсивной дипломатической напряженности», — объяснила она. Франция и Испания имели конфликтующие интересы в Марокко, и обе страны поддерживали активные сети шпионов для наблюдения за военной мощью друг друга. Джозеф также поделился с историком страницами французского дневника, которые он сфотографировал. Доктор Руис, свободно говорившая на французском, переводила их с растущим волнением. Это не личные записи в дневнике, это разведывательные отчеты. Они описывают детали испанской военной продукции, передвижение войск и промышленные возможности, которые были бы чрезвычайно ценны для иностранной разведки. Запись от апреля 1903 года была особенно откровенной. Эр продолжает полностью мне доверять. Его связи с военными контрактами обеспечивают отличный доступ к информации о новых технологиях оружия. Детали о фабрике боеприпасов были отправлены согласно установленному протоколу. Доктор Руис объяснила, что в этот период испанские промышленники, такие как Рикардо Видал, часто имели правительственные контракты на производство военного оборудования. Если кто-то получил близкий доступ к этой информации через брак, они могли скомпрометировать значительные национальные военные тайны. «Джозеф», — серьезно сказал историк, — «я думаю, что вы обнаружили доказательства одной из самых сложных операций шпионажа начала 1900-х годов. Эта женщина не была Эсперансой Видал, она была профессиональной шпионкой, которая создала полностью ложную личность, чтобы проникнуть в испанское общество. Находки меняли то, что начиналось как рутинный проект реставрации фотографий, на историческое расследование международного значения. 3 недели спустя доктор Руис получила ответ от своих контактов во французских национальных архивах. Доктор Пьер Дюбуай, специалист по истории французского шпионажа, нашел исключительную информацию в ранее секретных файлах, которые недавно были обнародованы в рамках проектов исторической прозрачности. «Дорогие коллеги», — написал доктор Дюбуай в подробном электронном письме, «знаки, которые вы обнаружили, татуировка флёр-де-лис и полумесяц, точно совпадают с записями легендарного агента наших секретных служб Селесты Марро, известной под кодовым названием Маргарита. Французские файлы раскрыли, что Селеста Морро была одной из самых успешных шпионок второго бюро французской военной разведывательной службы. Родилась в Марселе в 1874 году. Она была завербована в 22 года после того, как проявила исключительные способности к языкам, актерскому мастерству и социальной манипуляции. Ее обучение включало продвинутые техники, такие изменения внешности, соблазнения и сбора информации. Файл Морро описывал ее идентифицирующие знаки, отличительная татуировка флёр-де-лис за правым ухом, нанесенная во время начальной подготовки, шрамы в форме полумесяца возле левого глаза, результат боевой подготовки, идеальное владение испанским, итальянским и немецким языками, специализация на внедрении в высшие слои общества и стратегических браках. Джозеф почувствовал головокружение, читая детали испанской миссии Морро, операция «Иберия», 1905. Цель – внедрение в испанские промышленные круги с доступом к военным контрактам. Метод – стратегический брак с влиятельным промышленником. Лицо – Эсперанса Монтоя, валенсийская сирота, без проверяемой семьи. Документы описывали, как французские службы тщательно создали ложную личность Эсперансы Монтоя. Они подделали записи о рождении, создали правдоподобную личную историю и обучили Морро специфическим валенсийским диалектам и региональным культурным знаниям, которые сделали бы ее убедительной, как коренной житель региона. Операция прошла исключительно успешно. На протяжении 7 лет Морро отправляла детальную информацию о военных мощностях Испании, включая спецификации нового оружия, местоположение военных объектов и планы обороны. Ее близкий доступ к Рикардо Видалу
обеспечил ей информацию о секретных правительственных контрактах и военных технологических разработках. Доктор Дюбуай объяснил, что смерть Эсперанцы в 1905 году была запланированным извлечением. Испанские службы начали подозревать французское влияние. Моро была извлечена через подделку смерти от туберкулеза, болезни, которая требовала изоляции и оправдывала отсутствие свидетелей в течение последней болезни. Файлы подтвердили, что Селеста Моро продолжила работать на Францию до 1917 года, когда она вышла на пенсию с полной пенсией и тайными наградами за исключительные услуги французской национальной безопасности. Джозеф понял, что он обнаружил не только увлекательную историческую фотографию, но и доказательства одной из самых сложных операций шпионажа в истории Европы. Джозеф знал, что ему нужно рассказать Марии Видал о его открытиях, но мысль о том, чтобы раскрыть, что ее прабабушка была французским шпионом, который годами обманывал ее семью, была подавляющей. Он решил пригласить Марию на встречу с доктором Руисом, чтобы она могла помочь объяснить исторический контекст и последствия открытий. Встреча прошла в университете в формальной обстановке, которую Мария изначально считала хорошим знаком. «Я думала, что они нашли что-то замечательное о моей семье», — скажет она. Потом Джозефу. Ее реакция, когда она увидела увеличенные изображения и услышала объяснение, была полный шок, за которым последовал отказ. «Это невозможно», – прошептала Мария, глядя на цифровые фотографии, которые ясно показывали татуировку и шрам. «Моя семья всегда говорила нам, что Эсперанца была преданная и заботливая женщина, которая любила моего прапрадедушку и своих детей. Она не может быть французским шпионом». Доктор Руис мягко объяснила, что лучшие шпионы – это как раз те, кто могут убедительно играть роль преданных жен и матерей. Госпожа Видал, французские документы подтверждают, что Селеста Моро была чрезвычайно искусна в создании настоящих эмоциональных связей, даже выполняя свою миссию. Очень вероятно, что она развила искренние чувства к ее семье, даже придавая их профессионально. Мария попросила увидеть переводы записей дневника. Чтение клинических описаний того, как Эсперанца манипулировала информацией от Рикардо и докладывала интимные детали о семье своим французским начальникам, было разрушительным. Она знала все о нас, о наших семейных секретах, о наших планах, о наших слабостях и сообщала это иностранным врагам. Однако в документах также были человеческие аспекты. Запись 1904 года показала внутренний конфликт. Дети стали мне очень дороги. Рикардо – хороший человек, который не заслуживает этой измены. Тем не менее, мой долг перед Францией должен превалировать над личными чувствами. Я надеюсь, что когда эта миссия закончится, они смогут когда-нибудь простить то, что они никогда не поймут. Джозеф показал Марии доказательства того, что Моро сделала тихие приготовления, чтобы обеспечить финансовое благосостояние семьи после ее смерти. Она тайно перевела значительные средства на счета, о существовании которых Рикардо в конце концов узнал бы, предположительно поступившие из неизвестных инвестиций, которые Эсперанца сделала. Она действительно любила их своим способом, заметила доктор Руис. Лучшие шпионы – это те, кто могут сохранить человечность, даже выполняя миссии, которые требуют предательства. Моро, похоже, искренне боролась с конфликтом между своим профессиональным долгом и семейными чувствами. Марии понадобилось несколько недель, чтобы полностью осознать последствия этих открытий. Образ ее семьи за более чем столетие был полностью трансформирован современными технологиями, примененными к фотографии, которую ее семья невинно сохраняла на протяжении поколений. Вдохновленный эмоциональным воздействием открытий на Марию Видал, Джозеф решил глубже исследовать исторические последствия шпионской операции Селесты Моро. В сотрудничестве с доктором Руис они начали анализировать, какая конкретно информация была скомпрометирована и как это сказалось на франко-испанских отношениях. Французские файлы предоставили конкретные детали о информации, которую Моро передала в период с 1998 по 1905 год. Разведывательные данные включали детализированные спецификации новых винтовок Маузер, которые Испания производила по немецкой лицензии, точное местоположение складов боеприпасов в Барселоне и Валенсии, и, что наиболее важно, оборонительные планы испанских территорий в Марокко. Доктор Руис объяснила геополитический контекст. В этот период Франция и Испания
интенсивно соперничали за влияние в Марокко. Информация, которую Моро предоставила, дала бы Франции огромные стратегические преимущества в дипломатических переговорах и военном планировании. Джозеф осознал, что Рикардо Видал был вовлечен в более чувствительные правительственные контракты, чем семья знала. Его текстильная компания не только производила военные униформы, но также расширила свою деятельность до производства компонентов, боеприпасов и военного оборудования связи. Эта информация была бы чрезвычайно ценна для французской разведки. Особо откровенный документ показал, что информация Моро напрямую способствовала подписанию Альгерсского договора в 1906 году, где Франция получила значительные уступки в Марокко. Французские переговорщики точно знали о военных возможностях Испании и ограничениях их обороны в Марокко. Информация, которая могла поступить только от источников, подобных операций Моро. Джозеф также исследовал, подозревали ли испанские службы разведки в итоге операцию. В файлах Министерства войны Испании он нашел доказательства того, что в 1905 году началось расследование возможного французского проникновения в промышленные круги. Расследование определило нескольких подозрительных людей, включая жену барселонского текстильного промышленника, которая проявила необычный интерес к военным вопросам. Испанский документ намекал на то, что власти начали подозревать Эсперансу Видала в частности. Отчет от марта 1905 года, того же месяца, когда она умерла, упоминал планы допросить подозреваемую Видал о ее деятельности. Внезапная смерть от туберкулеза эффективно положила конец расследованию. Извлечение Моро было идеально запланировано, заметила доктор Руис. Французы вывели ее именно тогда, когда ее прикрытие было на грани разоблачения. Это была безупречная профессиональная операция. Джозеф осознал, что семейный портрет, который он восстанавливал, был не просто доказательством личного обмана, но историческим документом, который показывал сложности международного шпионажа в решающий период европейской истории. Фотография 1902 года зафиксировала момент, когда Испания систематически скомпрометировала одна из самых успешных шпионок своего времени. Один из самых тревожных вопросов, который возник во время расследования, заключался в том, что стало с 3 детьми Рикардо Видала после смерти их матери-шпиона. Джозеф и доктор Руис решили изучить семейные записи, чтобы понять, как предательство Моро сказалось на самых невинных жертвах ее операции. Мария Видал предоставила информацию о детях: Кармен, родившийся в 1899 году, Диего 1901 и Исабель 1903. Все трое были воспитаны Рикардо с помощью его сестры после смерти Эсперанцы. Семейные записи показали, что Рикардо никогда не женился снова, оставаясь верным памяти своей умершей жены. Джозеф нашел в учебных документах, что 3 детей были отправлены в дорогие частные школы. Это было необычно, учитывая, что семья якобы испытывала финансовые трудности после смерти Эсперанцы. Тем не менее, платежи за школу покрывала анонимная благотворительная организация, которая предоставляла образование сиротам из выдающихся промышленных семей. Расследование выявило, что эта благотворительная организация была тайно создана французскими службами как часть плана по извлечению Моро. Французские власти хотели быть уверены, что дети получат качественное образование как по гуманитарным причинам, так и для сохранения прикрытия операции. Если бы дети страдали финансово после смерти матери, это могло бы вызвать подозрения относительно обстоятельств ее смерти. Записи в школе показали, что все 3 детей были выдающимися учениками, особенно в языках. Кармен развила беглость во французском, Диего проявил талант в математике и естественных науках, а Исабель преуспела в литературе и искусстве. Их учителя отметили, что дети проявили необычную культурную утонченность, как будто они были подвергнуты продвинутым образовательным влияниям с раннего возраста. Мария предоставила письма, которые дети написали родственникам, когда стали взрослыми. В письме от Кармен, датированном 25-м годом, была интригующая ссылка. «Иногда мне кажется, что мама учила нас вещам, которых я не полностью понимаю, как будто у нее было особое знание о мире, которое выходит за рамки того, что могла знать обычная испанка». Диего, ставший инженером на протяжении всей жизни, проявлял необычный интерес к французской
военной технологии, Изабель переехала в Париж в 1920 году и работала в Министерстве иностранных дел Франции, карьера которой была поддержана рекомендациями, которые она никогда не могла бы полностью объяснить. Доктор Руис предложила тревожную теорию. Возможно, Морро подготавливает детей к карьерам, которые могли бы принести пользу Франции. Как профессиональный шпион, она бы понимала ценность долгосрочных влияний. Джозеф понял, что операция Морро имела последствия, которые продолжались десятилетиями после ее официальной миссии, влияя не только на ее мужа-жертву, но и на целые поколения семьи Видал, которые никогда не знали истинную личность женщины, которую они называли матерью и бабушкой. Джозеф осознал, что его открытия имели последствия, которые простирались далеко за пределы одной семьи. Он решил полностью задокументировать дело и представить его историческим учреждениям, как испанским, так и французским. Но сначала он хотел дать Марии Видал возможность решить, как она хочет, чтобы информация была обработана публично. На эмоциональной встрече в квартире Марии Джозеф представил все собранные доказательства, цифрово восстановленные фотографии, переводы французских документов, разведывательные файлы и полное хронологическое описание операции Морро. Мария пригласила других членов семьи Видал, чтобы они услышали результаты. Реакция семьи была смешанной. Некоторые потомки чувствовали себя преданными и хотели сохранить информацию в секрете, чтобы защитить репутацию семьи. Другие утверждали, что история слишком важна, чтобы подавлять. Кузен Марии, Карлос Видал, выразил точку зрения, которая удивила всех. «Может быть, нам стоит гордиться. Наша прапрабабушка, хотя она и была шпионкой, безусловно, была исключительной женщиной, которая жила жизнью приключений и смелости, о которой немногие женщины ее эпохи могли бы мечтать». Мария наконец решила, что история должна быть рассказана, но таким образом, чтобы почтить как сложность Морро, так и страдания Рикардо. «Мой прапрадед был хорошим человеком, которого манипулировали по политическим причинам, которые были вне его понимания, но она также была человеком, который, видимо, боролась с конфликтами между своим долгом и своими чувствами». Джозеф работал с доктором Руис над подготовкой детальной академической статьи о деле. Статья была бы опубликована одновременно в испанских и французских исторических журналах, представляя открытие как пример того, как современные технологии могут раскрывать исторические секреты, которые оставались скрытыми более века. Публикация вызвала немедленный международный интерес. Историки-шпионы со всей Европы связались с Джозефом, чтобы запросить доступ к цифровым изображениям и документации. Дело было представлено как идеальный пример того, как разведывательные операции начала 1900-х годов были гораздо более сложными, чем предполагали ранее. Министр культуры Франции выпустил заявление, официально признав операцию Морро в первый раз. Франция признает, что в период с 1897 по 1905 годы французские разведывательные агенты проводили операции в Испании, которые, хотя и были оправданы потребностями национальной безопасности того времени, вовлекали обман невинных испанских граждан. Мы выражаем уважение к пострадавшим семьям и признание нравственной сложности этих исторических операций. Джозеф осознал, что его проект реставрации эволюционировал в нечто гораздо более значительное. Он внес свой вклад в более полное понимание европейской истории и продемонстрировал, как современные технологии могли раскрывать правды, которые оставались похороненными на протяжении поколений. Через год после первоначального открытия Джозефа пригласили представить дело Морро на Международном конгрессе истории шпионажа в Париже. Его презентация, озаглавленная «Когда технологии раскрывают историю. Дело забытых шпионов», стала одной из самых обсуждаемых лекций события. Во время своего пребывания в Париже Джозефа связалась Мари Клер Морро, 78-летняя женщина, которая представилась как племянница Селесты Морро. «Наша семья всегда знала, что тетя Селеста сделала что-то важное для Франции, но мы никогда не знали, что именно», — объяснила она. Наконец-то увидеть ее фотографию и понять ее полную историю – это невероятно эмоционально. Мари Клер принесла семейные документы, которые предоставили французскую перспективу истории. Среди них были письма, которые Морро написала своей сестре после выхода на пенсию в 1905 году, где она выражала глубокие конфликты относительно своей работы в Испании. «Я никогда не смогу забыть семью, которую мне пришлось оставить. Хотя я выполнила свой долг перед Францией, я чувствую,
что также предала хороших людей, которые не заслуживали того, чтобы быть использованными как инструменты международной политики. Я надеюсь, что когда эта миссия закончится, они смогут простить то, что они никогда не поймут. Встреча между Мари Клер и Марией Видал, организованная Джозефом, стала исключительным историческим моментом. Две семьи, которые были связаны обманом и предательством более века назад, встретились, чтобы честно обсудить сложное наследие своих предков. «Ваша прабабушка искренне любила вашу семью», — сказала Мари Клер Мари. Письма, которые она написала моей прабабушке, полны боли от двойной жизни, которую ей пришлось жить. Она знала, что причиняет боль людям, которых она полюбила. Мария ответила щедростью, которая удивила даже Джозефа. Я понимаю, что она была заперта между двумя мирами, своим долгом перед Францией и чувствами, которые она развила к нашей семье. Я не могу оправдать то, что она сделала, но я могу понять человеческую сложность ее ситуации. Две женщины решили сотрудничать над совместным проектом, мемориалом, который почти как память Рикардо Видала, как невинной жертвы международного шпионажа, так и признание Селесты Морро как женщины, которая проявила мужество в чрезвычайных обстоятельствах, хотя и со значительными моральными затратами. Джозеф передал оригинальную восстановленную фотографию и всю документацию в Музей истории Барселоны, где была установлена постоянная выставка под названием «Скрытые личности, шпионаж и семья в Испании» 1902 года. Выставка представляет полную историю, включая техники цифровой реставрации, которые сделали открытие возможным. Семейная фотография 1902 года, ранее невинный символ домашнего счастья, теперь стала сложным историческим документом, иллюстрирующим человеческие реальности международного шпионажа. Посетители музея могут видеть как оригинальное изображение, так и цифровые увеличения, которые раскрывают скрытые секреты, вместе с документацией, которая ставит операцию в контекст геополитических напряжений начала 1900-х годов. В своей вступительной речи на выставке Джозеф задумался над уроками дела. Эта фотография напоминает нам о том, что история редко бывает простой. Люди, которых мы думаем, что знаем, могли бы жить удивительными скрытыми жизнями. Современные технологии позволяют нам открывать эти скрытые истории, но они также заставляют нас столкнуться с моральной сложностью нашего прошлого. Семья Видал наконец-то обрела покой с их пересмотренной историей. Потомки начали воспринимать Селесту Морро не как злодея, который разрушил их семью, а как сложную историческую фигуру, которая действовала в мире, где национальная лояльность часто конфликтовала с человеческими связями. Джозеф продолжал свою работу по восстановлению фотографий, но с новым пониманием силы исторических изображений раскрывать правды, которые их первоначальные создатели никогда не намеревались документировать. Каждую фотографию, которую он восстанавливал, он теперь проверял не только на ее эстетическую ценность, но и на секреты, которые она могла скрывать под слоями времени и разрушения. Дело шпионки 1902 года стало напоминанием о том, что история живет не только в официальных документах, но и в семейных фотографиях, которые мы невольно сохраняем, ожидая, пока будущее технолог.